Это наш многоуважаемый Ренат Рауфович сражается с Минском. Так, да, вот включился. Чего не хватает? Кранчик? Нет, он открытый, должен заводиться. Ну все, сломал. Стой. О, все, все. Стой, стой. Тут у нас что? Тут у нас нормально. Я чую, что он все завелся. Давай. Так ты подгазовывай чуть-чуть-то. Не крути сильно. Да не крути ты сильно ручку. Чуть-чуть ее нажми и все. Понял. Не Сейчас дается. ты насосаешь. Супер гонщик. Прямо отсюда и на соревнования. Наш человек. Без инструкции, без ничего не надо. Поехал. Молоток. Сейчас заглохнет. Нет. А морда счастливая. Пока на первый. Капец. Ничего не видать.